Здравствуйте, мои дорогие! Всем любви, благополучия, удачи. Заходите на мой новый телеграм-канал, там вы для себя, может быть, что-то найдете интересное. Давайте посмотрим, что стучится в вашу дверь. Что стучится в вашу дверь? Что стучит в вашу дверь? Так, любовь, семья, гармония, гармонизация отношений, приятные, классные моменты. В тот момент, когда я чувствую себя хорошо, счастливо, любима. Конечно, приятные разговоры, душевные разговоры, встречи. Также, как сказать, немножко интимного формата, да? Вот так. Еще дорога. Может быть, за счастьем своим куда-то поедете или встретите, например, кто вот сейчас свободен в дороге, вот своего партнера. Вот так. Ну, слушайте, смотрите, одна мазь. Опять здесь дорога, может быть, дорога жизненная, да? То есть в скором времени на своем пути вы встретите вот такие эмоции. Любовь, поддержка, взаимопонимание, интимный момент.